Здравствуйте, мои дорогие. Просто шла мимо и зашла. Хотя, может, я вру. Или нет, я не вру. Девочки, пожалуйста, поэмоциональнее. Очень так театрально, интересно. Я так делала. Фу, что за... О, да. Ну вам же это нравится, да? Главное, чтобы это было вкусно. О чем вы говорите? Говорил и буду говорить. Это все бред. Вот так живем. Море откровений. Сегодня в 16:00 на телеканале Кубань-24. Все.